Что еще очень важно в лечении кашля, это добавлять в рацион продукты белого цвета, которые питают легкие. Это, например, рис. Не забывайте про него, он должен быть в вашем рационе. В острых состояниях, когда вот кашель простудный, вспоминаем, что у нас лук белого цвета, чеснок белого цвета. Возможно, у вас есть семена лотоса или лилии. Их тоже можно добавлять в момент приготовления пищи. Они будут благотворно влиять на энергию легких.